Треплет ветер в полете стаю, но вожак ее гордо ведет. В мыслях с ней я на юг улетаю, где прибой и песок теплый ждет. Этой осенью я восхищаюсь. Здесь опрятана та красота, коей я на весь год напитаюсь, хоть и пища довольно проста. Но она помогает прожить мне все 3 месяца стылой зимы, и осенним костром согреваю, дарит с ним мне надежду взаймы, что пройдут чередой непогоды, пронесутся, как жуткие сны, и привычка не выйдет из моды. В марте чувствовать запах